Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мы уже неоднократно говорили о том, что исламофобия в России является одной из фундаментальных духовных скреп. Скреп, которые не отменяются ни дружбой народов, ни клоунадой с целованиями Путиным Корана, ни заявлениями путинских холопов о так называемой поддержке Палестины. Только на Кавказе с перерывами Россия воевала более 4 веков. С перерывами, один раз даже более чем с вековым перерывом, после войны, закончившейся разгромом корпуса Андрея Бутурлина в Караманской битве. Эта победа стала возможным благодаря тому, что объединенные силы горцев под командованием султана Махмуда, в русских хрониках он более известен как султан Мут, разгромила объединенные силы русских каферов, в Караманской битве, как я уже сказал. И после этой битвы, оставляя кровавые следы, цивилизация уползла к себе на болото, чтобы через 118 лет вернуться вновь. И вот российской историографии нужно было как-то оправдывать захватнические войны на Кавказе, в Средней Азии, подавление восстаний и все прочее. Чем же оправдывается палач, как не дурным нравом и несговорчивостью жертв? Поэтому кавказские горцы, да и мусульмане вообще всегда именовались хищниками, бандитами, террористами, злодеями, изуверами. Города, о которых ты говорил, построены моим народом для твоего. Разрушены они не без твоей помощи. Нет, Урус, чеченец. Ты не чеченец, ты бандит. Деньги твои ворованные. Причем у меня же. Твоим дядей, который живет в России, и ему там хорошо. Но лучше, чем мне, по крайней мере. Не нравится мне расширяемый тобой Зиндан. Во-вторых, у вас в каждом ауле рабы. И рабы эти из моего народа. В военных сборниках и мемуаристике XIX века, посвященных Кавказской войне, да и вообще взаимоотношений с народами Поволжья, Средней Азии, Кавказа, нарочито уничижительная тональность к так называемым туземцам проглядывается вполне отчетливо. Уже в советское время с целью оправдания колониализма агитпроп снимал фильмы, подобные «Белое солнце пустыни», «По следам Карабаира», «Офицеры», «Огненные дороги», «Не бойся, я с тобой». Эти фильмы известны еще, я как ребенок их смотрел, мы еще детьми были, смотрели их в то время. И в этих фильмах традиционный уклад жизни максимально шельмовался, высмеивался, религиозность высмеивалась. Люди, стоящие на защите этой религиозности и этого духовного опыта прошлых веков, именовались головорезами, хищниками, а пришедшие их научить, как правильно приводить барину свою жену на ночь или чесать пятки товарищу парторгу солдат Петруха, рисовался их невинной жертвой. Совсем озверел, черный Абдулла. Ни своих, ни чужих не жалеет. Приди мы позже, самую малость. Всех бы до одной передушил. За что он их, товарищ командир? Бандит. Что, важная птица? Матерый бандит, Курбаши. Подспудно зрителю внушалась мысль об умственной неполноценности покоренных народов, об их дикости, о их жёноненавистничестве, об их неспособности к созидательному труду. Выпуская эти свои агитки, фальшивые агитки, советская власть не могла не осознавать то, что они наделяли правом исключительности по национальному признаку одних своих граждан перед другими. И это нагнетание презрительного отношения к малым народам и выливалось в бытовые конфликты с так называемыми чурками, как они нас именовали. И даже в Кавказских республиках нередко были случаи, когда эти товарищи Суховы из фильмов,
нередко реализовывали в общественном транспорте свое право вот первенства, да, когда делали тоже советским гражданам замечания, чтобы, когда они разговаривали на родном для них языке, да, чтобы они разговаривали на русском. Учительницы нередко делали замечания там плохо владеющим русским языком нерусским ученикам. И это вот выражение чурки, там, турок не русский, как не у русских. Вот такие выражения словно подчеркивали превосходство государства образующего народа над всякими там вот этими туземцами. Их религия, их традиционный уклад нередко становились предметом анекдотов, предметом шуток. И, будучи рецидивом геноцида, тотальный этноцид, осуществляемый хоть Советской империей, хоть Российской, был нацелен, значит, на внушение комплекса неполноценности миллионам новообращенных российских тогда уже граждан, значит, за их религиозную, национальную принадлежность, за их ментальное отличие, там даже вплоть до разреза глаз. Почему-то все хотят вогнать нас непременно в рамки церковного брака. Причем все равно какого. Православного, магометанского. Лишь бы были соблюдены приличия. А чем они, собственно, отличаются от тех традиций, против которых мы боремся? Правоверный, неправоверный, угодный, неугодный Аллаху, нечестивый, греховный, приличный, неприличный. И мусульмане же должны были краснеть, оправдываться за принадлежность религии, в лоне которой выросли вот эти заклятые враги цивилизации, мулы, абреки, басмачи. Все они рисовались либо злодеями, напрочь лишенными сострадания, либо смешными дебилами, напрочь лишенными разума. А со своей собственной женой все, что тебе хочется, можешь делать, мой золотой. Бей! За косу по полу таскай. Ну, как нравится? Хорошо, буду жениться. Ах ты мой умненький. Смена режима с красного на ядовито-голубой не принесла никаких изменений в работу имперского агитпро. 2 войны в Чечне, война в Сирии с огромным количеством жертв среди мирного населения нужно было как-то оправдывать. И российский пропагандистский пул снова обратился к испытанным методам. Все те же обвинения в терроризме, в сепаратизме, в джихадизме. Значит, вопрос о том, кто же виноват в том, что Грозный или там Алеппо стирали с лица земли вместе с женщинами и детьми, никогда не вызывал сомнений. Ну, конечно же, там чеченцы или там международные террористы или там сепаратисты. Да какие там дети, там вопрос о детях вообще даже не стоял. Дети — это будущие бандиты, женщины — пособницы бандитов. Ну, вот как сейчас, да, в Палестине. А вон якобы мирные жители, которые там прячутся, бегают. Но здесь мирных жителей нет. Это только пена. Все они боевики. Все. По идее, их надо всех убивать. Одним словом, уничтожать. Покидают свою деревню. Видите, даже прикрывают. Не хотят смотреть в камеру. Это все равно животный мир. Настоящий. Те же самые оправдания можно было слышать и в XIX веке. Там, хищники, бандиты, изуверы, террористическая диктатура Шамиля. Те же самые оправдания в Сирии. Миллионы убитых, миллионы изгнанных. Бомбим игиловцев, нас боятся, мы великие. Ничем иным, кроме как разжигания ненависти к жертве, палача не оправдаешь. И поэтому маховик ненависти к мусульманам на протяжении последних веков российской истории вращался без остановок и без оглядок на стоны жертв и хруст их костей. И чем безумнее палач, тем лживее и беспардоннее его адвокаты. Поэтому то, что мы видим сегодня, есть последствия многовековой политики, с одной стороны, внушения покоренным народам комплекса вины, а с другой стороны, тотального оправдания этнических чисток, геноцидов, депортаций, ковровых бомбардировок и неуживчивым характером жертв и их нежеланием мирно уживаться с коллекционерами голов и палачами. И сейчас ислам, как главный духовный, идеологический, ментальный конструкт
наших народов снова стал предметом нападок. Исламский образ жизни, дресс-код, традиционный семейный уклад, многодетность снова стали предметом яростных нападок. Мечети разрушают, повсеместные сходы жителей выступают за недопущение строительства новых. Кораны оскверняют, о чем я упоминал в прошлом выпуске. Никабы запрещают, общественное мнение уже готовят к запрету хиджаба. Все чаще и чаще воспитанные на соловьевских вечерах, на фильмах «Белое солнце пустыни» и потому агрессивные старухи бросаются на прохожих, а борющиеся с миграцией и потому незаменимые в тылу активисты требуют отправлять на фронт побольше кавказцев, иммигрантов. То есть по всему видно, что это начало агонии, и то, что русский мир, надев маску, начал бродить по рынкам в поисках виновных в собственном вымирании, в интеллектуальной и технологической несостоятельности, тотальном отставании во всех сферах, даже от стран бывшего третьего мира, говорит о том, что эта агония есть предвестие мучительного, но столь долгожданного его конца. Ассаляму алейкум ва рахматуллах.